Посольство России в Таджикистане сообщило, что авиакомпания Самон Air с 27 августа, а российская авиакомпания Ютейр с 7 сентября осуществляют ежедневные регулярные полеты между Москвой и Душанбе. В итоге это 14 полетов в неделю между столицами двух стран. Расписание их рейсов в российские регионы еще уточняется. Кроме этого, авиакомпания «Уральские авиалинии» планирует осуществлять регулярные рейсы по 38 направлениям на еженедельной основе, включая перелеты из Душанбе, Ходжента, Кулябы в Москву, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Жуковский, Казань-Калугу, Краснодар, Красноярск, Липецк, Минеральные воды, Нальчик, Нижнекамск, Нижний Новгород, Новосибирск, Пермь, Ростов-на-Дону, Самару, Уфу, Челябинск. Авиакомпания С7 «Сибирь» планирует осуществлять регулярные рейсы по 23 направлениям на еженедельной основе, включая перелеты из Душанбе, Ходжента, Кулябы в Москву, Астрахань, Барнаул, Владивосток, Волгоград, Воронеж, Иркутск, Кемерово, Краснодар, Нижний Новгород, Омск, Оренбург, Саратов, Тюмень, Челябинск. Жители Таджикистана надеются, что с резким увеличением количества регулярных полетов авиакомпании снизит цены на свои полеты. До сих пор авиакомпании сетовали на то, что при осуществлении чартерных полетов они вынуждены взимать с пассажиров расходы на обе стороны, так как в одну сторону они вынуждены лететь без пассажиров. По словам жителей, сейчас цены на перелеты из Таджикистана в Россию упали до примерно $500–550. Но даже это непосильно для многих. Поэтому многие предпочитают уехать в Россию через аэропорты Узбекистана. Тем более, узбекская национальная авиакомпания с 30 августа начала предлагать билеты до России по цене $140–170, что в 3,5 раза дешевле, чем самый дешевый билет для перелета из аэропортов Таджикистана.